В Ізюмі відзначили день підприємця. З нагоди свята у великій залі виконавчого комітету Ізюмської міської ради зібрали ті ізюмчани, які змогли організувати і розвинути свою справу зайняти місце в економіці міста, підприємці. Ізюмський міський голова Олександр Башко першим привітав підприємців з професійним святом та за вагомий внесок у розвиток торгівлі, сфери послуг, виробництва власної продукції та з нагоди професійного свята вручив грамоти. Не Всім це дано. Не всем дано возможность вот делать людям добро, а кто-то умеет это делать. Вот лично я этого не умею, слава Богу, это не занимаюсь Вот И не всем это дано, и скорее всего это правильно, потому что это абсолютно другое. Можно говорить много о том, как работают здесь вороны как работает система, как работает государство. Далеко не все здесь гладко, но становление нового государства всегда идет предельно. И, наверное, в этом и есть свой акцент. Я очень благодарен всем, кто работает. Особенно благодарен перевозчикам, несмотря на все наши тренинги, с ними, которые есть. Вместе с тем мы не сорвали график движения общественном транспорта в городе. Мы не сделали резких очков по тарифам, а обеспечили город как могли в этом отношении. Но без срыва. Без срыва и сурси мы не нарушали график движения. Я очень благодарен всем предпринимателям, которые оказывают материальную помощь в, городу, в проведении и в общественных мероприятий, городских мероприятий. и детям. Я благодарю всем, кто участвует в этом обеспечении города, кто своим дронистским светом, свои своим светом, который освещает за город, освещает и улицы, и привлекает, и делает наши улицы более красочными, более одетыми, привизными. И я очень благодарен всем, кто взял на себя эту тяжкую ношу, ношу предпринимательства. Я душе желаю вам успеха, Удачи вам, всем. Я не знаю, что в бизнесе там желают, и слово бизнес, тоже какое-то все порадостно, сравниваться. А вообще вопрос есть одно. Это торговля. Это то, что нам понятно. Я вам желаю одного, чтобы главное, чтобы пойдем ошибки помещений ваше общество, у вас были улыбки ваших покупателей. И вы когда, чтобы они тоже говорили вам спасибо. Это наше общество, я ему желаю еще здоровья вам, вашим близким, всех, кто вас окружает, всех, кто помогает вам. С праздником вас, меценаты, родные и сила. Спасибо вам. внесок У розвиток торгівлі сфери послуг, виробництва власної продукції та з нагоди професійного свята дня підприємця грамотою ізюмського міського голови нагороджується Глущенко Ігор Сергійович фізична особа підприємця. Нажми. Да України Віктора Ставчука та нагарадив грамотами заступники Ізюмського міського голови Олексій Поля. Шановні присутні, дозвольте зачитати привітання народного депутата Віктора Миколая Ставчука. Шановні підприємці, вітаю вас з вашим професійним святом днем підприємцям. Бути підприємцем це особливий труд, де успіх залежить від власних сил, розуму та вміння будувати бізнес. Сьогодні за малим і середнім підприємництвом майбутнє. Не секрет, що підприємці є головною рушійною силою будь-якої економіки. Без діяльності підприємців взагалі важко уявити собі існування нашого суспільства, адже від успішного розвитку підприємництва і збільшення на цій основі надходжень до державного і місцевих бюджетів залежить якість дійснення економічних та соціальних реформ, розвиток та подальші перспективи також і нашої зумщини. Створення нових робочих місць, забезпечення населення необхідними товарами і послугами, благодійна діяльність все це складові вашої участі в розвитку нашої держави, зокрема нашого, вашого міста. Бажаю успіхів вашому бізнесу, надійних партнерів та щоб удачі і надія ніколи не залишали вас. Нехай у ваших родинах завжди буде тепло і затишок, а плідна праця завжди буде запорукою добробуту. ваших родных. С повагою народный депутат Украины Остапчук Виктор Николаевич. От себя хочу добавить только одно пожелание. Я искренне от всей души желаю всем нам, чтобы как можно быстрее экономическая ситуация в нашем государстве вернулась до уровня 2007 года. И тогда Все буде у нас добре. І будуть налоги, будуть робочі місця, і буде оптимізм в наших глазах. З праздником вас! За активну підприємницьку діяльність у сфері надання культурно-освітніх, творчих та естетичних послуг та з нагоди дня підприємця України, грамотою народного депутата України Віктора Остапчука нагороджується фізична особа-підприємець, керівник колективу бально спортивного танцю Елегія, Фролова Світлана Миколаївна. Obrigado. как раз и империя Грации Гришко Людмила Евгеньевна. привітань виступив заступник голови організації роботодавців міста Ізюм Сергій Малярчук. Уважаємі колеги, підприємці, присутствуючі, я хочу від імені нашої організації роботодавців міста Ізюма сердечно і душі поздравити з нашим наступаючим праздником. І не зря, мабуть, його в 1998 році президент Кучма ввів. Наверное, этим отмечены наши заслуги. За 24 года независимости, к сожалению, в нашей стране крупные предприятия практически все исчезли. Остались мы. И во всех странах Европы малый и средний бизнес – это основа экономики. К сожалению, в нашей стране не уделяется нужного внимания стимулированию развития бизнеса. И об этом говорит такая изюмская статистика, не очень, скажем так, радостная. В 2012 году, когда мы проводили День предпринимателя, у нас было зарегистрировано более 5000 предпринимателей, и мы платили около 5,5 миллионов налогов. Сегодня, в 2015 году, у нас 2300 300 зарегистрировано, и мы платим около 6,5 миллионов налогов. То есть это говорит о том, что предпринимателей стало в два раза меньше, а платили больше. Ну, наверное, это говорит о том, что налоговая политика, ну, немножко искажена. Но, несмотря на это все, мы работаем, продолжаем работать и сами, продолжаем кормить свои семьи и даем работу очень многим изящянам. За это от нашей организации работодателей, от себя лично, искренне, от души, просто уважение и поклон вам за нашу работу. С праздником. В этом году мы решили от организации работодателей наградить тех, кого не видно. Тех, кто работает на рынках, кто мы ее каждый день, на один рынок, на другой рынок. Тех, кого вообще никогда не говорим о том, что они предприниматели, кого награждали от Виктора Николаевича Ставчука. Те, кто занимается культурными услугами, учат наших детей, тренируют наших детей. Поэтому в этом году мы от организации работодателей сделали поддание и голове и сами награждаем тех, кого не видно. Но они каждый день своим трудом приносят нам что-то и приносят свои семьи деньги. И поэтому еще раз поздравляю нас всех с праздником, желаю мира, радости, удачи и процветания нашему бизнесу, несмотря ни на что. С уважением. С праздником. Дорогие господа, я хочу попросить продолжить фермунию на горожине. Отже, за благодарящую плитную операцию на Осетянской линии и да, знаменитость дня предприятия грамотную Малово-Изюмской Минской Организации Работодательства Виталия Никотина на гору Ужиня, керевник школы мовы, Конюшенко мовы Кунюшенко Людмила Матвеевна. Загадовий особистий винесок у розвиток сфери та з нагоди дня підприємця раптом нагороджується полк-шафут. Депутатської комісії з питань розвитку підприємництва Олександр Шук теж привітав колег зі свята та за вагомою особистий внесок у розвиток торгівлі, вручив грамоти голови Ізюмської міської організації роботодавців міста Ізюм. В поезії сказав, що Всі професії важливі, всі професії нужні. З цим трудно спорить. Одною із найбільш требуваних і найбільш розпространенних сьогодні в Україні являється. на мой взгляд, профессия предпринимателя. Не обошла эта профессия и нашего города, в котором сегодня живут и работают более двух тысяч предпринимателей, которые работают совершенно в разных сферах. И если буквально 5-10 лет назад со словом предприниматель ассоциировалась эта торговля, сфера общественного питания, перевозки, то на сегодня мы видим, что предпринимательская инициатива пришла в такие специфические отрасли, как образование, спорт, культура. Это говорит о том, что в нашем городе огромный кадровый потенциал. И люди хотят реализовать себя уже сегодня и сейчас, не дожидаясь лучших времен. И это, я думаю, очень замечательно. Проработал более 20 лет в этой сфере пройдя путь от, если помните, ликера Амбарета и жвачек до современных строительных магазинов, я могу ответственно сказать, что найти и уверенно занять свое место в инфраструктуре и экономике города, воплощать новые идеи и проекты, это тяжелый труд и огромная ответственность которые, безусловно, достойны уважения и поддержки, особенно в это непростое время. Я думаю, что вы все согласитесь, что прошедший год был, как минимум, далеко не самый лучший в нашей предпринимательской деятельности. Но, несмотря на это, предприниматели города делают свое дело и вносят свой вклад, и это дорого стоит. Потому что на сегодня для многих наших коллег в своей работе на первый план выходит даже не прибыль, а ответственность за то, чтобы сохранить предприятие и сохранить те рабочие места, которые были созданы ранее. И то, что наши предприниматели добросовестно платят заработную плату, и то, что они платят по новому налоги, которые напрямую поступают в городской бюджет, это наш реальный вклад в стабилизацию ситуации нашего города. Особенно это заметно вот в этом году, когда в связи с изменением налогового законодательства, значительная часть налогов предпринимательских деятельности стала поступать напрямую в городской бюджет. И по итогам первого нового благодаря этим поступлениям, городские власти смогли решить много первостепенных вопросов жизнеобеспечения нашего города. В преддверии праздника Дня предпринимателей хочу пожелать всем нам оправданных рисков, свежих, креативных, новых проектов, молодежоспособных eh, покупателей, удачных сделок, развития и процветания вашему бизнесу, стабильности ситуации в нашей стране. Ну и, конечно, Здоров'я, поддержки ваших родних і близьких, надежних і вірних друзей. Пусть будут всі самі навіть, ваші незаметні мечті і пожелання, віра добра, дурах, злашені для розуміння. Заборону особистий внесок у розвиток сверхготовних послуг та знамовить як приємця в рамках голової зірської міської організації роботодавців нагороджується по Туманян Володимир Атанесович.